Работу по частичной мобилизации военные комиссариаты республики начали в тот же день, когда об этом объявил президент России Владимир Путин. Повестки о необходимости явиться в военкомат получили и жители Сунжского района и Карабулака. Число повесток, равно как и количество привлекаемых к мобилизации людей, не разглашается. Как и во всех субъектах страны, для Ингушетии Министерством обороны установлен лимит. На службу в Украину будут отправлять граждан, которые ранее проходили службу в рядах вооруженных сил государства, имеют определенные военно-учетные специальности и соответствующий боевой опыт. В пределах всех населенных пунктов до всех повестки мы раздали, кто подлежит. Вот эти три этапа, которые будут проходить. По первому этапу солдаты, сержанты, прапорщики до 35-летнего возраста, они там у нас идут. Потом офицеры, младший офицерский состав и старший офицерский состав, начиная от лейтенанта, включительно капитана, это младший офицерский, начиная с майора и заканчивая полковником, это старший офицерский состав. У них возрастной ценз не до 35, а свыше от 45 до 50, в зависимости от воинского звания. В первую очередь, граждане, которые проходили военную службу, имеют боевой опыт, соответственно, их призываем. Явиться в военкомат и отметиться должны не только те, кто получил повестки, но и граждане, у которых в военных билетах приклеены мобилизационные предписания. Эту бумагу можно найти на последних страницах документа. По стране планируется призвать порядка 300 тысяч человек, что составляет чуть более 1% от общего количества резервистов. Они обязаны, увидев вот приказ, который мы развесили во всех местах, прийти в военный комиссариат территориальный, где он проживает, обратиться в военный комиссариат и сказать, он попадает под ту мобилизационную вот эту систему. Если он попадает, то с ним военный комиссар, работники разберутся. А то, что мобилизационное предписание, есть мобилизационное предписание, вклеено в военном билете, предназначены, приписаны, то есть, да. Вот, но мобилизационное предписание, оно передо мной, как вы видите, единственное, у кого он находится в военном билете, он обязан тоже явиться в военный комиссариат и заявить о себе. Важно отметить, что есть категории граждан, которые освобождены от частичной мобилизации. Отсрочку могут получить члены Совета Федерации и депутаты Госдумы, студенты, обучающиеся по очной и заочной форме, граждане, забронированные в порядке, определяемым правительством, признанные временно негодными по состоянию здоровья, занятые постоянным уходом за родственником-инвалидом, опекуны или попечители несовершеннолетнего брата или сестры, содержащие 4 либо более детей в возрасте до 16 лет, либо воспитывающие без матери одного ребенка до 16 лет, имеющие жену со сроком беременности не менее 22 недель и 3 или более детей на иждивении. Если вы входите в одну из этих категорий, но повестка все равно пришла, или же у вас есть предписание, нужно обратиться в военкомат, чтобы взять отсрочку. То же самое касается и студентов. Если студент очного, заочного обучения, в каком бы учебном заведении он не обучался, ему необходимо предоставить военный комиссариат справку о том, что он является студентом того или иного учебного заведения. По данным Министерства обороны России, в рамках частичной мобилизации будут призываться стрелки, танкисты, артиллеристы, водители, механики-водители. Мобилизованные граждане смогут сохранить трудовой договор и позже вернуться на прежнее место работы. В Ингушетии комиссию по мобилизации граждан республики возглавил глава региона. Муслим Ганиев, Ахмед Горбаков, Новости 24.